Всем девайсов, с вами Ронайт, и сегодня у меня на столе забытая AK-3061S World Tokyo Tour 2. Так, стоп, Ронайт, а в смысле забытая? Да все очень просто. Покупал я ее еще в 2023 году, в июле, так и с того момента так не было снято какого-либо нормального обзора на нее. Поэтому сделаю это сейчас. Днище клавиатура нас встречает двойными ножками, причем они очень тугие, поэтому никак не согнутся во время игры. А также две полоски резины, которые очень качественные. На передней торцевой части клавиатуры находится Type-C порт подключения. Клавиатура является only проводной, поэтому никакого 2.4 и Bluetooth здесь нету. Движемся дальше, а именно под макросъемку. Переключатель здесь установлены AK Jelly Pink. При себе они имеют небольшое количество заводской смазки, при этом они не песочат и довольно-таки приятны в плане тактильности. Стабилизаторы здесь Plate Mount типа. Имеют небольшое количество смазки на стемах, так и на самих скобах. Но есть небольшая проблема. У них достаточно сильный люфт, который не является приемлемым. Клавиатура имеет 5-пиновый Hot Swap сокет, а расположение светодиода у нас здесь северное. Кейкапы у нас здесь ПБТшки. Символы нанесены принципом сублимации краски. Внутри кейкапа у нас надпись толщины пластика и какой ряд клавиш. А вот профиль клавиш здесь у нас нестандартный. Называется он OSA. Ну что, идем дальше, но перед этим я хочу попросить тебя одну важную вещь. Просто, пожалуйста, подпишись на мой канал, не будь в этих 96%. Большое тебе человеческое спасибо. Ну так что из себя представляет эта клавиатурка AK? Ну, я думаю, в принципе, только красоту. Потому что никакого гаскет маунта, потому что тут обычный сэндвич, никаких флексов, никакой пены внутри, ничего этого нету. Хоть я и покупал ее за 2000 рублей, но за ту цену, которая она стоит сейчас, а именно 5200 рублей на Озоне. И причем это именно с Озон-картой. Вот тебе и получается, что в текущем 2024 году есть более топовые клавиатуры, которые будут стоить гораздо дешевле и будут напичканы более сладкой начинкой, чем эта AK-3061S. Ладно, я, может, слишком сильно нагоняю, и, возможно, просто сделает саунд-тест, и все встанет на свои места. Поехали послушаем. Знаете, а я сейчас подумал с другой стороны, не со стороны трендов, когда популярны гаскет-маунты, флексы и тихие клавиатуры, а со стороны, где человеку нравится, что клавиатура механическая, она издает звук, и он не хочет какую-то задушенную клавиатуру поролоном, он хочет, чтобы он слышал, чувствовал душу у этой клавиатуры, а не то, что внутри находится какой-то поролон и силикон. Потому что если взглянуть на эту клавиатуру с другой стороны, у нее все в принципе превосходно, то есть хорошая конструкция, хорошие ножки, приятные кейкапы, да? С завода даже идет какая-то смазка, но единственное, что может быть какой-то звук пружины, если ты сильно ударишь по клавише. Ну и также сильный люфт стабилизаторов. Так что, дорогой друг, решать лично тебе. Все зависит от твоих предпочтений. Не нужно гнаться за трендами, если тебе нравится противоположность этим трендам. С вами был Ронайт, и я не прощаюсь, а еще увидимся. До новых встреч!